Если мучает кашель, сделайте простой домашний сироп из лука. Нужно 2 ингредиента – лук и мед. Подойдет и сахар, если нет меда. Лук отдает сок, мед смягчает. Вместе получается хороший сироп. Добавляем мед и даем настояться. Через время появляется сироп, натуральный и простой. Важно! Есть ограничения по применению, особенно для детей и аллергиков. Пропорции и схема приема в моем телеграм-канале.